Чтобы обнаружить фиксацию между позвонками, нам нужно определить расположение остистых отростков, и по ним мы можем судить о том, находится ли позвонок на своем месте. Сейчас я отмечу, где находятся остистые отростки, и по ним уже будет видно, какие из позвонков фиксированы или смещены, чтобы мы могли на них воздействовать. То есть вот здесь вот мы видим в двух местах, что есть фиксация позвонков, функциональные блоки. Вот здесь вот мы видим функциональный блок, это фиксация, остистый отросток смещен чуть в сторону и находится под углом. То есть здесь мы сразу можем сделать вывод, что здесь фиксация. И здесь мы будем воздействовать на поперечные отростки позвонков, либо вот таким вот образом мы будем проводить манипуляцию воздействия на поперечный отросток нижележащего позвонка с этой стороны и вышележащего позвонка с этой стороны, вот таким вот давлением, либо на эти два. Вот. То есть нам нужно сделать так, чтобы вот эта вот группа позвонков, 3 позвонка, она снова начала двигаться. Вот. А вот здесь у нас имеется уже не фиксация, а сублюксация, потому что мы видим, что увеличено расстояние между остистыми позвонками. То есть оно больше, чем нужно. Вот так вот здесь. Вот этот позвонок, он как бы еще наклонен вперед. И нет его смещения, бокового наклона нет. Поэтому здесь нужна другая манипуляция. Здесь должны мы выбрать направление движения сначала и делать манипуляцию на позвонке, только на этом позвонке, именно в этом направлении. Все, стоп. Для того, чтобы сделать манипуляцию на этих позвонках, чтобы убрать фиксацию, нам нужно поставить одну горховидную кость на поперечный отросток ниже лежащего позвонка в том направлении, в котором мы хотим сместить, и вторую горховидную косточку на поперечный отросток выше лежащего позвонка. То есть мы устанавливаем руки, создаем преднапряжение и делаем манипуляцию. То есть таким образом у нас одновременно получилось убрать фиксацию сразу 3 позвонков. Нам не придется делать это еще и на вышележащем позвонке. Вот. Теперь что нам делать с вот этим позвонком? То есть сначала нам нужно определить, куда он смещен, в какую сторону он смещен. Попробуем сместить его в одну сторону. То есть здесь мы чувствуем, что есть барьер, плохо смещается в эту сторону позвонок. Попробуем сместить в другую сторону. Сюда он идет наоборот. Попробуем сместить в эту сторону, сюда позвонок идет. Сюда он идет легко. А в эту сторону мы чувствуем жесткий барьер. Поэтому первое, что попробуем сделать, это сместить позвонок вот таким вот образом, чтобы вот этот сустав у нас начал двигаться на спину. Ложись. Для этого сделаем другую манипуляцию, потому что этот позвонок находится выше. Чуть сюда поближе. Устанавливаем свою руку на поперечный отросток этого позвонка. Создаем преднапряжение, просим делать вдох, выдох, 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 выдох. И производим манипуляцию. Садись, снова туда. Теперь посмотрим снова на положение остистых отростков, изменились ли они. Здесь мы увидим, что бывший смещенный в сторону остистый отросток у нас занял новое положение. То есть позвонок опустился и теперь стоит там, где должен стоять. Уже нет такого бокового смещения, как было. Здесь, где была фиксация, здесь тоже все так, как должно быть. Таким образом, мы убрали фиксацию,
в одном позвоночно-двигательном сегменте, и здесь теперь будет возобновлено движение, и объем дыхания грудной клетки будет нормальный. А в другом положении мы убрали так называемую сублюксацию, где возможно было сдавление корешка нерва и травмирующая нагрузка на диск из-за того, что отдельный позвонок был сдвинут и фиксирован. Все.